Різдво це найбільше свято в католицькому світі. Воно припадає на найдовшу в році ніч, коли за віруваннями християн західного обряду і народився Ісус Христос в Назареті. У Західній Україні католицьке різдво часто називають як польське різдво. Це ж свято відзначають і православні християни Східного обряду. Тільки воно припадає на 7 січня, на 13 днів пізніше. А у нас з нашими телеглядачами є унікальна можливість відзначити Різдво двічі. Зустрічайте наших гостей! Доброго ранку бажаємо ще раз усім, хто нас дивиться, і вітаємо перших ранкових гостей? До нас завітала пані Світлана Шувалова, віце президент громадської організації поляків у Херсоні Полонія. Доброго вам ранку і з різдвом Христовим? Доброго ранку і з Різдвом Христовим поздравляю вас з великим праздником, який состоявся сьогодні. Вночі Христос розділся Прославимо Його. нову. А скажіть, ну а чому все таки а, католики відміщають от го Чому… От почему? выбран именно этот день. Ну, это правильно сказали. Как самый длинный день в году, э, короткий день в году, самая длинная ночь, когда про э, происходит уже как бы перелом, э, значит переход с зимы на весну. Видимо, поэтому. Ну, бачите Риму католик изначают Ризвод. Зарас, mm -hmm. сегодня 25 го дня да. мы назначат да, ему да. православные. 7 сечня вы это в Украине. Мы Рездво будет двичи застречать? Дважды обязательно отмечаем. Дело в том, что члены нашей организации Полония не, не одни католики. У нас есть люди разных конфессий. Мы объединяемся не по религиозному, а по национальному признаку. Поэтому мы с удовольствием все изучаем, те, кто не является римокатоликами, изучаем традиции, соблюдаем их, э, польские все традиции, потому что поляки и там большинство, конечно, католиков. А так исторически сложилось, что люди, которые имеют польские корни, польское происхождение, но родились тут в Украине, они... В большинстве своем православные, потому что э, вы знаете, что костел у нас недавно только возродили, mm -hmm. и просто не было раньше возможности креститься в католической церкви, но соблюдать традиции мы стараемся э, и сохранять их, сберегать, э, значит, и католические и обязательно православные. Поэтому нам везет, мы два раза в год встречаем Рождество. Ну, как Прекрасно светло свято. А Я вам сейчас все делаете? расскажу. Значит, Рождество это самый желанный, самый любимый в Польше праздник. Это чисто семейный праздник. Все поляки, которые находятся по каким-то причинам, работают, там, путешествуют находятся за границей, стараются в этот день обязательно приехать домой и встретить этот праздник в кругу семьи. Это чисто семейный праздник. Значит, 24 с утра идут, покупают елку, наряжают ее и начинают готовить 12 польских блюд. Значит, святой вечер, это с 24 на 25, это называется святой вечер. Ну, так же, как и у нас, в принципе. Uh -huh. И обязательно на столе должны присутствовать 12 польских польских постных блюд, значит накрывается песных, пока постных uh -huh. постных обязательно постных, потому что Рождество предшествует строгий пост, Адвент обязательно, значит покрывается стол белой скатертью, под скатерть кладется сено, это как символ места, где родился Христос, и накрывается стол двенадцатью блюдами постными, ну по количеству э, месяцев в году или количество еще, значит, считается, ах, ах, господи, св св святых, которые ага. приходили поздравлять это, христа, э, угодников божьих, значит, обязательно на столе должен быть постный грибной суп или красный буряковый суп значит вареники с капустой, каша гороховая с капустой, с орехами, вареники, пироги с грибами, с капустой, с черносливом, сладкие блюда, это перник знаменитый Великопольский, маковники. И обязательно компот сухофруктов. Значит, каждый из присутствующих на празднике обязательно должен попробовать каждое из блюд. Даже если ему это не очень нравится. Это такая традиция. Это значит символизирует говорит о том, что будет достаток в доме, благополучие, и весь год будет семья жить значит, в достатке. Ну, на украинском столе на Рездво завжди есть кутя. Чи є кутя кутя указали? обязательно, с этого надо было начать. <laughs> кутя обязательно. Это, это наша общая традиция, и кутя в первую очередь ставится. Но прежде чем начать трапезу, каждый значит, член семьи вот такими оплатками делится. Это тонкий хлеб, на воде и, значит, из муки. Даже тоненькая, тоненькая, как, лист бумаги, как лист бумаги. С изображением, значит, из Библии, библейскими, значит, картинками. Кажд, каждый, значит, там. вот, пожалуйста, вам mm -hmm. по оплатке. Yeah. Пожалуйста. И, Спасибо. значит, традиция такая, что каждый у другого отщипывает кусочек. Это делится оплатками называется. И э, угощает оплаткой. После этого только приступает к трапезе. Я понятия не имею, как это можно сделать. Вот вы должны да. вот у Лены отщипнуть кусочек, она у вас. Это вот называется делиться Лена, оплатками. Дай тебя пожалуйста, отщипну. да, отщипите кусочек и вы должны это скушать. Так, Леночка. Съпай вот. меня. Да. Значит, эта традиция сохраняется очень долгие годы в Польше и сохраняется с древних времен. Значит, мы обязательно, этот, каждый год проходит вот такое, значит, делимся оплатками ага. и в костеле те, кто ходят, и в нашем обществе. Каждый год Генеральное консульство Республики Польши в Одессе приглашает нас, значит, в главный там собор, костел Одессы, и мы там тоже со всеми присутствующими все делятся оплатками. Кроме того, впервые в этом году нам повезло, мы имели возможность такую поделиться оплатками с новым президентом Польши, который приезжал в Киев 15 декабря и со всей Украины э члены польских обществ имели возможность с ним встретиться и там тоже делились оплатками, mm -hmm. так что это очень такой символический, э, так сказать, жест, который поляки все обязательно этот ритуал проходят. Вот теперь и вы приобщились пожалуйста. Mm -hmm. скажите, Хорошо, ну а мы. Вот, вот я, вот слушая вас, вот и Лена не даст соврать, что очень много, ну 12 блюд, кутя, да, о чем Лена спрашивала, э, очень много общего. А вот я вижу, есть оплатки. А в чем принципиальные отличия встречи Рождества вот между православными и католиками? Ну, может быть, из в том, как накрывается стол. Все, вся эти. Традиции вот скатерть, под скатертью сена, например. Значит, ну, также и у православных, в принципе, когда первая звезда входит, восходит на православное Рождество, тоже люди садятся за стол. Тут, в принципе, тоже много общего, потому что и те, и другие христиане. Это же, в общем-то, отличия небольшие. Значит, обязательно за столом, после того, как поделились оплатками, люди начинают друг друга поздравлять поздравляют, значит, и дарят подарки обязательно. Вот, например, вот такие вот подарочки. Это то, что мне подарили. Значит, это мне с Польши подарили, с Кракова. Вот такая красивая свечка с ангелочками. А это в костеле мне наш Ксенц подарил, чтобы я зажгла именно, он сказал, на православное Рождество тоже, чтобы здоровье у всіх було успіхи і мир, саме. Ну, я знаю, що у подарунках є ще й певний зміст, що Бог прислав на землю Ісуса для того, щоб він спас людський рід, і це був подарунок для нас, людей. а Тому ми в свою чергу теж маємо обмінюватися подарунками. Да, да, це ще знаю, що у вас за столом обов'язково має залишатися одне вільне місце у православних. Це місце для душ наших померлих родичів уваже очікують прихід Месії цього дня, так? Ну відимо, так завжди люди ждуть чуда, люди ждуть добра, радості, мира, покою. Ну есть, и это праздник как раз ожидания лучшего. То есть все возлагают надежду на то, что в следующем году будет только добро, мир, покой и благополучие. Люди любовь. прославляют народжение Иисуса Христа, Диву да. Марию, Бога, звісно, и делают это в религийных песнях. Теж есть у вас колядки? У нас есть колядки. Колядки – это обязательный атрибут всех рождественских праздников, которые длятся, вы, наверное, знаете, с 24 декабря по 6 января. Все это время в Польше праздники. На всех уровнях, начиная с больших правительственных сцен, заканчивая домашним кругом, столом, везде поют колядки. Это обязательный атрибут в Польше. Сегодня член нашего общества Надя Сотникова исполнит для вас одну из Польських але я перепрошую, обов'язково вона виконає цю колядку, але в нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас із Різдвом Христовим, Бажаю вам щастя, здоров'я, вам Божого благословення і вам присвятити колядку. Вона дуже, вона сумна. Ось, я вам Сумний святий вечір. Сорок шостим році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Сумна колядка, 46-ї ріки, можна казали. Можливо, так, коли Україна була теж... Голодоморні, голодоморно, послівоєнної гадане на сказалість і в ті і колядки щедрівки. Ну, ви знаєте, що кожен народ має свої неповторні колядки, і деякі з них стали навіть міжнародними. Наприклад, така як Тиханіч. Я думаю, що ту колядку, яка зараз виконає наш гостя, вона теж колись, можливо, стане міжнародною. У чому ви ні? Тому просимо. Поздравляю всіх зі світлим праздником Рождества. Желаю всего самого наилучшего, здоровья, счастья, любви, радости, благополучия. Я хочу исполнить польскую калятку, пусть «Путь мышисти до стоянки». Путь вышистый до стоянки, до Иисуса и поненки, повитай мы. дечем печку в жлобе вы знаем и Бога в тоби. Слушай, народ, чил ты ночи, вышла ты волшебная. Будь ми шисти до стаєнки, до Ісуса і паненки повітай ми маленького і Марії, матки Його, повітай ми маленького і Марії, матки Дякуємо, дякуємо нашій гості. Дякуємо за цю чудову колядку. Ну а ми продовжимо говорити про різдвяні символи, тому що колядки теж нам пророкують різдво. У святвечір вже починають хлопчики дівчата приходити колядувати, а потім щедрувати, посівати і так далі. Власне, які ще маємо символи різдва? Ну, саме головний символ Роздіства целечка, яка, яка символізує собой мир, достаток. дружба, благополучие. Второй символ, вот я вам показала, вот такие красивые, очень значит, символические свечи, которые зажигают обязательно значит, на Рождество и загадывают желания. Значит, еще один символ ⁇ это делиться открытками очень красивыми рождественскими с пожеланиями и в каждую открыточку вкладывают вот такую значит оплаточку которую я вам сегодня показала и если человека которого любят и которого хотели бы видеть за этим рождественским столом нету среди присутствующих ему отправляют эту открыточку обязательно с оплаткой с пожеланиями всего доброго значит здоровья счастья и так далее Ну, я думаю, що люблять подарунки і всі mm. наші телеглядачі, і достойним подарунком для них стане і виступ фольклорного ансамблю Пшиязні, який перекладається на українську як дружба. як дружба. Але знову показують мене, що є телефонний дзвіночок. Давайте послухаємо, а потім заспіваємо польських пісень. Доброго вам ранку. Доброго ранку, День добрий! День добра. Дуже раді бачити люди, прекрасні ранкові, наших поляків, наших друзів, знайомі обличчя, гарні пісні, гарні поляки. Пані Світлана, вітаю вас і е, жив чистки здоров'я, радості, милості е, і в там з днем Божого народження. Спасибо большое. Спасибо. Я думаю, что не только пани Светлана зрозуміла про что шлося, но и мы с Романом, потому что наши дуже очень похожи. Вы знаете, я вот тоже буквально о двух словах, что действительно есть какой-то, возможно, алгоритм, я не, не буду умными словами, буквально вот когда пели колядку, вот мы обсуждали за столом, что даже в свое время, вот мы сейчас Новый год встречаем, скоро будем еще старый Новый год, и разница в этих днях ровным счетом 13 дней, да? И так же самое между сегодняшним днем и православным. православным. тоже 13 дней. Это говорит о том, что в свое время, до летоисчисления, до смены нового стиля, это был, по сути, один праздник. Ну, то есть мы верно, в своей веры, вере, мы верим в Иисуса Христа и славим его. И сейчас будем славить польским польскими песнями. Прошу. Дякуємо, браво! Це був фольк-ансамбль Пшиязні. Що у перекладі ми вже знаємо, означає дружба. Отака От справді дружба між українським і польським народом у нас встановилася, і присутність пані Світлани. Тому підтвердження сьогодні. у нашій Я навіть студії. до речі, до речі, зрозумів, про що вони співали, бо дуже багато спільних слів із українською та польською, польською мовами. І можна так, от, якщо повільно от співаючи да от ансамблі та розмовляючи польською, можна один одного е, і зрозуміти. Я думаю, що зараз всі наші телеглядачі і зрозуміють, що ж їм побажає польською пані Світлана. Прошу. Ну, в зв'язку з вищесказаним, хочу сказати, що дійсно ми з собою <говорю> являємо образець польсько української дружби. особенно в моем лице. У меня мама украинка, а папа поляк. То есть, Хорошая э, вышла да. дружба. Я даже попышаюсь, потому что у меня полячка. даже полячка. У меня тоже есть. Значит, тоже мы вас просмотрим. Может, вы станете членом громадской организации yeah. <laughs> «Полония». Так, прошу. Я хочу э, на польском языке, так как я представляю польское общество, поздравить всех наших телезрителей с уже свершившимся праздником. Хотела бы сложить жечение в заказе Швента Божего Народжения здоровья, счастья, милости и шестке года в шиске. Го еще, пользуясь <связываясь> значит, случаем, еще прочитаю вам на польском небольшой такой стишок, посвященный э, этому празднику. В день Божего народжения, радость шистского створжения, Тушки до шапы взлятуем, и за сове Кто ж поведший мне повента, ты и утехи и враженья, где надходзом таки швента, час божего на Спасибо, спасибо величезно. Є у нас еще один телефонный звонок, маємо надію, что и с привитаниями. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброе, а, доброе утро. Доброе утро. Доброго раночка вам. Я случайно включила вашу передачу с Кифе. Очень редко смотрю Кифе. А сейчас только подключила. Да что пробирает ваши слова, ваша вера в Бога. Очень бы хотелось, чтобы все люди в мире поверили в Бога. А что делать с теми людьми, которые не верят в Бога? Дякуем за звоночек. Я еще не. Э, я, я на лестничке. Я еще здесь, да. Ну, власне, ми зрозуміли суті, тому що дуже поганий зв'язок. Дякуємо за дзвінок. Власне, телеглядачка бажає нам віри в Бога жити дійсно по правді по вірі, і я думаю, що так тому й бути. Посибі вам величезно за те, що завітали отак зранку до нашої студії. І маємо ще один подарунок від громадської організації поляків у Херсоні – полонія» для всіх наших телеглядачів. Цей подарунок виступ Василя Захарського, члена цього громадської організації. И его чудовая песня, прошу. Неутоленный первый жал, <музык> бо за одним чином далем друга далю, неспокойные. Nim dojdziemy, nim zejdziemy, siódmy las, więc po drodze, więc po drodze, zaśpiewajmy, choć raz, nie byj tańczony, mi bal, bo za jedną sinią darą, Uż nie ból, Zawikołem czarnym królem Drugi król, Nienasycony w sercu głód, Bo za jednym mocnym chłodem Drugi chód Nie spoczniemy nim dojdziemy, nim zajdziemy. Чудный раз, две сподровцы, две сподровцы, зашпиваем мы еще раз. Не быть танчоной бимшмивал. Мы за едном шином далем, круга. вишні бур. За жарним хрурем других роль. drodze, więc po drodze, zaśpiewajmy jeszcze raz, czy warto by było kochać nas może warto lecz tą kartą źle gra czas nie spoczniemy nim dojdziemy, nim zejdziemy. Więc po drodze, więc po drodze, Zaśpiewajmy jeszcze.